うん。<music> Добрый день! Вас приветствует канал Трофей. Это телепередача «Мы готовим на природе». И с вами я и ведущий Андрей Кубрак. И сегодня я решил приготовить для вас необычное блюдо, которое, как правило, технология его переносится в жарку, запекание и тушение. Это рыбный рулет, который сегодня я буду варить. Итак, нам для этого потребуется рыбное филе, в этом случае можно использовать абсолютно любое, то, которое нравится вам по вкусу. Далее нам потребуется шпинат, икра, поскольку наш рулет будет необычный, он будет идти со сливочным и корным соусом. Сливки, два вида сыра, желатин, специи. С чего начнем? С того, что мы берем рыбное филе и измельчаем его максимально до получения необходимой нам однородной рыбной массы. Кто-то говорит, можно использовать для этого мясорубку, измельчить или блендер. В нашем случае очень хочется, чтобы сохранилась структура рыбы и, как правило, не, не требуется много усилий для этого процесса. После того, когда мы измельчили, нам необходимо снова все переместить в общую массу, далее добавляем сюда специи. По сути, видите, мы уже видим такую основу, структуру для нашего рулета. Но это еще не все, поскольку в данном случае все это будет происходить в процессе варки, поэтому мы будем использовать пленку. Итак, пищевая пленка нам необходима для нашего приготовления. Далее мы в наш фарш, который мы создали, добавляем пряности. Это сушеные травы. перемешиваем и затем выкладываем на уже подготовленную, сформированную нашу основу. Нам необходимо равномерно разровнять. Следующий шаг. Мы берем шпинат, вкладываем в центр. Далее нам потребуется желатин. Далее будем использовать два вида сыра. Это моцарелла и брынза. Можете представить уже вкусовой оттенок, а также цветовую гамму, которая может присутствовать и будет под завершение нашего блюда зеленый, нежно-белый и также соединение вкусов. И сверху посыпаем сыром моцарелла. Вот так обильно. Все формируем. Еще добавляем желатина. Одну чайную ложку. И так далее нам необходимо все это завернуть аккуратно. И далее играем, проделываем такую тоже Непростую манипуляцию, заворачивание. Конечно, нам одного слоя будет мало, поэтому сейчас мы используем еще часть пленки. Вот здесь, на этом этапе, очень важно зафиксировать подготовку, поскольку потом это будет влиять на общее приготовление. Также может быть стать любимым блюдом тех, кто не любит приготовление рыбы, очень долго заморачиваться или же не использует временно процесс жарки. А теперь вот такие вот манипуляции проделываем нашим рулетом. наш рулет практически готов. Осталось все поместить в процесс варки. Но перед этим мы делаем небольшие углубления. Варить будем в сковороде. Помещаем наш рулет в воду, доводим до кипения и После этого занимаемся сервировкой, а также приготовлением икорного соуса. Активное бурление фу, означает, что наш лед готов, поэтому нам необходимо его достать, и чтобы он слегка подостыл. Или в идеале необходимо, чтобы он хорошенько остыл, и часть нашего бульона будем использовать для нашего икорного соуса. Оставшийся бульон. Грамм 100. Сливки. И икра. В данном случае икра мойвы. Необходимо для приготовления нашего икорного соуса. Далее наступает этап, нам необходимо прогреть соус до получения однородной консистенции. Не очень густой, не очень жидкой, но с элементами сливок и икры. А также с использованием нашего рыбного бульона, который мы варили наш рулет. Накрываем крышкой, еще минута под крышкой, и наш соус готов. Мы близимся к сервировке. Наступило время сервировки. Ну что ж, мы вскрываем наш рулет. Итак, у нас внутри было шпинат, брынза и моцарелла. Итак, затем мы завершаем нашу композицию нашим сливочным корным соусом. И украшаем сушеными специями. Вот таким образом наш рыбный рулет на природе, вареный, с начинками, овощными сынами, готов. Вот так просто, быстро, а главное, очень ароматно и аппетитно. Рыбный рулет в икорном соусе. Филе рыбное 200 грамм, Специи для рыбы одна упаковка, желатин 60 грамм, сыр брынза 50 грамм, сыр моцарелла 50 грамм, шпинат 100 грамм, сливки 200 грамм и кромойвы 125 грамм. я напоминаю, что внизу шесть телекана вы видите адрес электронной почты, на которой я по-прежнему продолжаю ждать ваши любимые рецепты приготовления на природе. Наиболее интересные я обязательно приготовлю в одной из своих телепередач, а их автор получит ценные призы от телеканала «Трофей» и лично от меня. Приятного аппетита! До скорых встреч на телеканале «Трофей».